Всем привет! Вы на канале Дом у дороги Деревенская жизнь. Пришли заниматься по хозяйству, кормить животных, ходим. Вот. В общем. Ну что? Вот. Так что оставайтесь с нами, подписывайтесь на канал. Всем приятного просмотра. Ты что? Молодец, дай лапу. Ну что, пришли с хозяйства, время заниматься ремонтом, много очень было комментариев, в основном нелестные, но это, как правило, из-за того, что люди не понимают, что вообще будет и что к чему. К сожалению, так повелось в мире, что люди, прежде чем подумать, они скорее быстрее будут гадости писать, но это их право. Вот. Но были люди, которые догадались, что здесь будет здесь камин, и вот эта вот снизу ниша, это только декоративная часть. Сегодня мы приступим к тому, чтобы делать место, где будет сам камин этот установлен. Вот, так что, поскольку у нас уже все, техника давно куплена, он здесь, конечно, лежит. Мы сейчас его достанем и будем примерять, чтобы не разметить нишу под сам встроенный камин. Так, ну вот и сама вещь, которая много мне, конечно, написали добра, я хотел бы ответить. Ну не буду, раз люди не понимают шуток. Какая мебель из пеноблока? Это же всего лишь шутка. Это всего лишь шутка. Что ж вы так реагируете? Люди просто уже не понимают, где у тебя шутки, а где я. Вообще ладно. Тем будет приятней мне это все делать. И удивлять народ. Так. Прямо распаковку полностью снимем, чтобы и вы, и мы, если что, увидели, если вдруг что-то не так, смогли вернуть ее. Большую все-таки покупочка не маленькая, поэтому... О, там что-то виднеется. Ага, я вижу камушки. Вот они-то они, декоративные. Я переверну сторону. А что это не... А, в смысле вот так? Лицевая, потому что... Ага, сейчас развернем. Он очень тяжелый. Да. Ваня один не смог, поэтому вдвоем несли. Ладно, сейчас перевернем и покажем вам. Камни тяжелые такие. Неудивительно, что такое столько веса. Даже слишком тяжело. А здесь еще что ли камни? Да. Что-то слишком много камней. Так, пока сюда. Так, я иду. Откуда такой вес? Штука, конечно, большая, но... Здесь просто одних камней наложили и все. Камни, всякие декоративные штуки. А где остальные декоративные штуки? А то, может, нам одних камней дали? Я одних камней не хочу. Тут должно быть 3 вообще вставки декоративных. Пульт. Так, пульт нашли. В общем, такая вот вещь. Сейчас для меня надо будет нишу сложить. Вот он, каминчик электрический. 3 вида декоративного топлива: дрова, камни и кристаллы. Все нашли. Я уже распереживалась сначала. Но, видно, дровина прямо огромные вон мне лежат. И кристаллы есть. Ну и камни. Камней много накидали. Так что те, кто писал про камин, вы угадали. Здесь действительно будет камин. Вот такой вот, не маленький. Получается 1,5 метра. 152,5. Убрали все обратно в коробку. Ванюшечка здесь размечает. Все хорошо измерили. Теперь нужно будет сделать. Тут вот полоски видны. Чтобы не понял, я теперь объясняю подробно, мало ли вдруг что.
это не будет оставаться из пеноблока, сверху это будет обкладываться, чем вы узнаете потом. Все, что сейчас вот делается, оно не будет оставаться вот так вот кирпич, пеноблок, это просто черновые работы, они сейчас идут подготовительные. Потом, когда все это начнется, то потом, естественно, будет все штукатуриться, обкладываться и прочее, делаться чистовые работы. Пока идут черновые, вот и все. То есть это не то, что спешить нам некуда, еще раз говорю. Еще смешной такой момент уже в комментариях вычитал. Многие писали, поскольку не знали, там что-то будет, но в общем не суть, что у нас комната маленькая. И это просто интересно знать, я как бы понимаю, что разные там залы есть и все такое, но... Ну, допустим, у нас здесь 4 на 6 метров, вот это только зал. И еще плюс кухня, то есть это все единое пространство. Ну, вот даже вот это вот. И что это получается, для одной комнаты это маленькая комната. Либо у нас так народ хорошо жить стал, либо визуально кажется на камеру гораздо меньше. Потому что размер этой комнаты, ну, очень немаленький. Вот так, папа, тебе. Сейчас все починю. Да, Илюсь? Ну, я немного здесь поработала. Ага, понятно. Немного здесь поработал. Я смешаю. Я бы даже не сказал, что это саморезы, и что их надо вкручивать. Но ему нравится выбивать их. Покушали. Приступают потихонечку к работе. Ванюша сейчас будет все разметил. Вот так. И сейчас будет все это складывать. Ванюша здесь нам хотел сделать шпионский боевик, а на солнце не видно ничего. Видно, но плохо. Вон они где-то есть, там лучшие, в общем-то. Так что верьте нам на слово, у нас тут шпионский боевик. Нам там кто-то написал, что это саркофаг. Я вот думаю, вместо мумии Тутанхамона кто будет, ты или я? Да я. Потом это самое. Когда я стану, похороните меня прямо в этом саркофаге. Что какой? Ну, вдвоем. Тепло. Конечно, Где потеплее лезет. Мерзнуть, сырости этой. Нафиг надо. Засушите меня как в обувь, да и сюда. Что-то где-то Ваня читал и рассказывал мне, что где это? Прямо родовые гнезда, которые не продаются, потому что Да. там как склепы своеобразные строятся. Захоронить на территории участка я тоже так бы хотел. Вот. Из-за этого родственники даже продать не могут. То есть, вот, грубо говоря, вот мы тут строим, будем строить всю жизнь, потом нас похоронят здесь, и уже как бы... Ну, то есть, это мне идея нравится. То есть, это на кладбище, а где-то не очень. Вот чисто вот около дома под березкой, это нормально. Ну, это так вот, мое мнение личное. А где это, ты помнишь? Не могу вспомнить страну. В общем, есть такое на вот свете. это поместье достроим, поедем туда, чтобы так можно было Да, сделать. обязательно. Ну, а пока Ванюшечка там строит, у меня здесь стирка и уборка. Вся в делах. В общем, мешает солнце, ничего не видно. Завесили тут. Так, занавесочки у нас теперь такие модные. Цветочек почти что.
Получше теперь. Да, прямо светится, стало, что вся щель куда надо. Что это такое сегодня? Так она длиннющая. Сегодня на день не для работы. Какой сегодня день недели вообще? Четверг. Точно, четверг не рабочий день. Говорили мне сегодня по гороскопу. Оставайся, Ваня, в постели. Да. Да. Вот какое правило хорошее, которое я даже не правила, а уровень. Почти целиком дотягивается. Да, кстати говоря, удобная штука. Они на 3 есть метра. Ну, на 3 нам слишком большой, наверное. Все, диван готов. Вчера все забраковали мой диван, потому что у него не было спинки. А теперь это прям настоящее это. Полноценный диван. Какой? Ну, Подушки кинуть и, Всё. от качелей. Они, Да. кстати, в доме стоят. Все, сейчас Идеально. высохнет. Я передумал, камин не будем делать. Всё, мне теперь- Ну просто посмотри какая. Ну, Ты смотри, только там еще не как засохло. в парке сидишь. Кто-то сказал, кто там, конечно, народу много меня обижало, написали, нельзя, может человека убрать из деревни, и деревню из человека, нет, и я такой расстроенный, думаю, да, вот родился в городе, всю жизнь в городе прожил, но деревню из меня вытащить так и не смогли. Пришлось вернуться, наверное, в той жизни. И вообще, я, честно сказать, не понимаю, кто так вот говорит. Здесь нет такого понятия, что там деревенских что-то вот не так. Я вот знаю, сколько вот людей знаю, что никогда не было человека, который стремится к лучшей жизни, неважно, где он живет, хоть в самом забытой тайге где-нибудь, он может жить намного лучше, чем живут люди в городе, в квартирах. И это никак не связано с местностью, где ты живешь. Так что не обижайте деревенских. Да, не обижайте однозначно, потому что если бы не было изначально деревни, кушать бы некому было бы в городе, и все бы один фиг вернулись бы в деревню и радовались бы этому, что они живут в деревне, и есть у них что поесть. Такие дела, так что. А диванчик это шутка, это просто продолжается сборка. Просто на самом деле, можно всякое придумать, потому что действительно, там были даже комментарии, я знаю, в Китае люди в своих домах, я не знаю, по какой причине у них там холодно или что, но у них очень хлипенькие домики там частные, и у них печь сделана, они топят, то есть печку, и сделана она через весь дом. То есть, скажем, 3 комнаты в доме, семьи живут, и сделано от печи теплые вот эти вот лежанки, то есть в каждую комнату заходит эта лежанка от печи, вот, и все спят просто вот, на таких вот лежанках, то есть это нормальное у них явление считается, то есть вот, так что у каждого свой быт, и даже если бы мы сделали все бы из камня здесь, это наше право, потому что сейчасшние технологии позволяют сделать такие вещи, которые сейчас еще многие, еще даже до этого не додумались, но, допустим, в такую вот лежанку, в такую, скажем, под плитку, можно было положить теплый пол электрический и сидеть и греться не хуже, чем на печи, то есть... У нас камин тоже греется и на полмощности, и на полной. Да, но я вообще имею в виду, то есть вот можно было сделать такую скамейку и прогревать себе, то есть делать прогревание, то есть с помощью электрического кабеля, который здесь проложен был бы под плиткой. То есть, и, в общем, много задумок можно было. Сейчас с нынешними технологиями можно такое делать, что многие просто даже в своей голове сейчас еще пока осознать не могут. Но со временем, я думаю, поколение сменится, вырастет наше поколение и уже не будет... А мы еще не выросли, да? Еще маленькие пока. Я имею в виду, да, возраста... Бабушек, да, и уже... И все равно мы будем говорить, в наше время все было по-другому. Все по-другому, да. Так оно и есть. На самом деле, смотрите, места-то много. Ничего мы тут особо не съели. Мне даже обидно становится. Думаю, люди живут в квартирах 30 квадратов и радуются. Тут комната с кухней вместе 30, еще более 40 квадратов. Только здесь это. И место, говорит, у вас и так, как сосиска, комната. Где тут сосиска? Тут 4 метра ширины. Это фактически сруб. 6 на 6 срубы люди покупают себе под дома. А здесь 4 на 6, это один зал только.
огромный дом. У нас получается... Это гостиная, не зал. У нас получается, представьте, у нас огромная прихожая. Вот здесь вот эта вот часть, вот до сюда, это потом будет гардеробная. Сейчас у нас огромная гардеробная комната. Еще один огроменный зал, просто еще больше этого. Я не знаю, какая там квадратура. То есть... Много там много, что-то. то есть, что места нам не хватает? Нет, а если в таком огромном доме на 2 маленьких детей и 2 взрослых не хватает места, это значит, мы просто плюшкины, и надо что-то выкидывать. Вот и все. Ну и немножко переделать планировку. Да. Что мы сейчас и Да, делаем. мы делаем, потому что будет гардеробная, а большая вот здесь. То есть в этой прихожей она будет делиться на 2, потому что тут слишком большая прихожая, то есть... Слишком много вещей. Да, то есть это надо по-любому будет делать. Это будет в самый последний момент в этом доме делаться. То есть с парадного входа переделка крыльца, вот это покосившегося, и все на фасад потом перейдет со временем. Вот. Ну, а сейчас надо здесь пока что сделать. Сначала будет опять же черновые работы. Здесь черновые закончим. Пойдем туда, потому что надо будет сделать обязательно электрику. Потому что мы сразу не сделаем электрику, потом мы не сможем, придется здесь портить все, потому что надо будет развести в каждую комнату, в детские комнаты полностью все розетки, люстры. То есть очень много тонкостей, и когда пишут люди, что надо просто побыстрее закончить ремонт, побыстрее можно было просто его не начинать. А если мы уже начали, да, правильно, тоже многие обратили внимание, это не совсем ремонт, это полная реконструкция дома. Перестройка. Просто перестройка. Ну, единственное, что мы сразу не снесли все, потому что мы здесь живем. А по-хорошему, если бы, вот, допустим... Нам было где жить. Если бы дети там, у бабушки могли полгода жить, и нам бы это было комфортно, то есть бабушка, может, согласилась, но нам нравится с детьми быть, они сейчас растут, и это очень быстро это время заканчивается, то есть когда мы можем с детьми столько времени побыть. Сейчас туды-сюды, школа, мы уже столько их видеть не будем. Кружки вообще к вечеру домой Вот, придут, да. поедят и спать Всё, завалятся. И в итоге это время все меньше, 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 а потом, когда у них появятся собственные семьи, зная характер наших детей, скорее всего, они уедут. И, конечно, никто этому препятствовать не будет. И никто не будет привязывать к ферме или еще. Я даже сейчас уже говорю в их маленьком возрасте, занимайтесь тем, что вам нравится. Вот. А мы вас в любом случае поддержим. Такие дела. Пока я была с детьми, Ванюша тут он уже чего сделал. Вон чего. Вон чего уже сделал. Понаделал. Что-то тут уже понаделал. Присмотр оставлять нельзя. Это точно. А то так и норовит какие-то тут кирпичики поставить. Диван сломал. Поэтому теперь все любим полоходники дуже высокие получились. Точно. Просто дизайнерская работа. Да уж, у меня все тут дизайнерское. На сегодня мы будем этот ролик заканчивать. Не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал и не забудьте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующий ролик. И писать комментарии. Всем счастливо! Всем пока-пока! Пока-пока.